Добрый вечер. Якутия-24 продолжает работу. Это выпуск новостей, в студии Влад Давыдов. Коротко о главном. Борьба с коронавирусом. Якутские врачи призывают беременных пройти вакцинацию от ковида прививкой «Спутник Ви». Комментарий врача. 52 года Якутской ГРЭС. Завтра станция отмечает день запуска. Что сделано за эти годы и что предстоит. К столетию Якутской АССР в Хангаласском Улусе утвердили план мероприятий, что будет организовано. Якутские врачи призывают беременных женщин пройти вакцинацию от ковида прививкой «Спутник Ви». На сегодня именно ее безопасность для беременных доказана, утверждает заведующая акушерско-физиологическим отделением перинатального центра Якутска Людмила Шек. При этом привиться можно даже тем, кто болен онкологическими заболеваниями, ВИЧ-инфекцией или туберкулезом в период ремиссии. Добавим, что медики предупреждают, что отказ беременных женщин от вакцинации может стать причиной угрозы жизни и здоровью не только матери, но и ребенка. Это, конечно, не частое, да, но тем не менее есть случаи заражения новорожденных именно вертикальным путем. Мы рекомендуем все-таки прививаться либо планово до планируемой беременности, либо вот после того, как они узнали, что беременны, после 12 недель уже такого большого риска нет. Фельдшерские пункты в селах Ленского района пустуют. В 9 ФАПах нет среднего персонала. При этом новые пункты в районе открывают и ремонтируют. Власти о проблеме знают, решение нашли. Дарья Боискорова расскажет подробнее. Состав укладки для фельдшеров студенты изучают годами. Это будущее место работы для будущих выпускников Ленского филиала Якутского медколледжа. В следующем году выпускается первая группа – 11 человек. На образование среднего персонала районные власти выделили 2,5 миллиона рублей. Обучали фельдшеров преподаватели колледжа из Якутска и практикующие врачи Ленской ЦРБ. Медиков учили ставить диагнозы, консультировать население, оказывать людям неотложную помощь и принимать роды. Педагоги сделали акцент на работу в селах, где часто не хватает кадров. На практике они делают все, начиная от ухода, стрижки ногтей, подмывания и заканчивая сложными манипуляциями. Выпускаются они в 2022 году, они уже знают, где они будут работать. Значит, такие фельдшерские пункты, как поселок Хамра, поселок Дорожный и Северная Инюя, то есть как бы охват этот, и село Натура. В Наторе пункт откроют в 2022 году, а в Хамре ФАП укомплектовали в 2020. В поселке живет 100 человек. Население страдает без неотложки более 8 лет. Из потока 9 человек поедут работать в поселение. После выпуска молодой специалист должен отработать в селе 4 года, столько же, сколько учился. Если по какой-то причине медик увольняется, ему придется возместить районные деньги полностью. В год обучение стоит 50 тысяч рублей. Дарья Боискорова, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». 37 пьяных водителей задержали полицейские в новогодние праздники. 5 из них не имели водительского удостоверения, а 4 сели за руль повторно в состоянии опьянения. ГИБДД напоминает, что соблюдение главного закона дороги, правил дорожного движения, является основным условием безопасности. Инспекторами дорожно-патрульной службы во время усиленного варианта несения службы было задержано и отстранено от права управления 37 водителей, управляющих транспортными средствами в состоянии алкогольного опьянения. Из них 5 водителей не имели водительского удостоверения, и также 4 человека отказались от прохождения медосвидетельствования. Ну и также 4 человека уже сели за руль повторно. Праздничные выходные у нас закончились, и эта неделя у нас предвещает, опять же, более-менее благоприятную погоду, но все равно не стоит забывать соблюдать безопасную скорость движения и также дистанцию до впереди идущих транспортных средств. Ну и не делать резких маневров и торможения. В Якутске за 11 дней отловили 337 собак, из них 70 в автодорожном округе столицы. Все собаки доставлены в пункт передержки безнадзорных животных и временный пункт передержки собак.
С 6 января продлен режим повышенной готовности для всех структурных подразделений окружной администрации до того времени, пока не стабилизируется ситуация с бродячими собаками. С 29 декабря, напомним, прекращен выпуск собак в естественную среду на улице города. В столице ведется усиленная работа по расширению пункта передержки безнадзорных животных на улице Очищенко, 57. К другим новостям. В Якутске проводили очередную группу курсантов, прошедших обучение по горно-техническим специальностям. На этот раз в кратчайшие сроки были отобраны по критериям компаний и обучено 33 человека из разных районов республики. При принятии на работу курсанты должны доказать профпригодность на практике. Что касается требований работодателей, то нужно, чтобы у соискателя были профессия, опыт работы и несудимость. В целом, по программе «Местные кадры в промышленность» до 2024 года должно быть трудоустроено на предприятии промышленности не менее 27 тысяч человек. Все молодые люди прошли обучение, в том числе в рамках национального проекта «Демография» и в рамках нашей государственной программы содействия занятости населения. Набор у нас ведется постоянно. Сегодня также в соцсетях мы разместим все телефоны и Инстаграм, ссылки, куда можно обратиться всем желающим для трудоустройства. Кроме этого, центры занятости населения у нас присутствуют в каждом улусе районе республики, и мы точно так же ведем подбор необходимых работников. В декабре у нас было 11,5 тысяч открытых вакансий. Средняя заработная плата по вакансиям 49,5 тысяч рублей, максимальная до 280 тысяч. Завтра, 10 января, 52 года отмечает якутская ГРЭС. Именно в эту дату в 1970 году был произведен пробный пуск газотурбинной установки, положивший начало современной энергетической промышленности в республике, рассказывает Саргалана Неустроева. 10 января 1970 года якутская ГРЭС выработала свои первые киловатт-часы электроэнергии. Впервые в условиях вечной мерзлоты была построена крупная газотурбинная электростанция. Строили ее более 1500 человек, но это только начало. Процесс модернизации предприятия постоянный. Так, в 2017 году заработала вторая станция, позволяющая покрыть потребности в электроэнергии всей республики. Более того, к 2026 году постепенно ГРЭС-1 выведут из эксплуатации. Ей на смену придет вторая очередь ГРЭС-2. 330, да, установленная мощность, практически 9 улусов мы покрываем полностью, да. Еще работаем в энергетической системе Востока, да, с 2018 года. Дальше уже там к 30 году будет еще одна станция, уже вторая очередь на ГРЭС-2 строится. То есть, в принципе, вот этот баланс необходимой электроэнергии поддерживается, чтобы покрыть полностью все потребности республики. Важно отметить, что основным топливом станции является природный газ. Это не только дешево, но и в некоторой степени экологично. По крайней мере, по словам Сергея Дедюхина, на сегодня якутская ГРЭС обеспечивает более эффективную работу, чем так называемые зеленые станции. А у нас углеродность нет, то есть можно будет потом металл этот использовать, там, да, площадки можно будет для дальнейшего использования. А газ, он же экологичный, в принципе, для людей. Сегодня работу станции обеспечивают более 400 человек. Трудятся круглосуточно, без праздников и выходных. Сергей Дедюхин признается, сам не раз встречал Новый год на работе, но заскучать коллектив не дает. Елочка у нас стоит. Ну и, соответственно, приезжает правком, дарит подарки смене. Ну и поздравления от всех коллег. Всю ночь. Коллектив же у нас работают смены, они, в принципе, уже по много лет вместе работают, то есть сложившийся коллектив. Они работают вместе, отдыхают вместе, ездят. Праздники праздниками, а безопасность превыше всего. Каждый сотрудник станции – профессионал, готовый в любую минуту отреагировать на ту или иную ситуацию. Сложности все преодолимы. В основном это высокая степень ответственности должна быть. Вот. Она не каждому присуща, поэтому у нас костяк коллектива свой. Не все, так скажем, тут у нас перерабатываются в такой ситуации. Мы проводим тренировки постоянная работа с персоналом ведется. И они, в принципе, готовы к выполнению этих функций.
История якутской электростанции, ее работа – это судьбы тысячи людей, жителей республики. Оценить ее вклад в развитие региона по достоинству значит признать, что за всеми сегодняшними достижениями Якутии стоит именно эта электростанция. Саргалана Неустроева, Григорий Николаев, Якутск. В Хангаласском улусе утвердили план мероприятий к столетию Якутской ССР. Помимо этого, в этом году в районе отметят 85 лет многоуважаемого земляка, первого президента Якутии Михаила Николаева. Кроме этого, планируется строительство ряда музейных объектов и стел в Хангаласском улусе. Все подробности у Виолетты Засимовой. Самыми масштабными в рамках столетия Якутской СССР обещают быть культурные мероприятия. Так, с февраля по апрель и с октября по ноябрь пройдет фестиваль творчества учащихся улуса «Цвети, моя Якутия». В марте состоится фестиваль трудовых коллективов муниципальных образований «Якутия моя, тебе посвящаю». Это во всех муниципальных образованиях. Там и спортивные мероприятия, выставочные и культурные. Каждый наслед, каждое муниципальное образование готовит большую концертную программу. В случае, если улусный ИСЭХ пройдет в очном формате, планируется проведение международного фестиваля хороводных танцев. Предварительно идут переговоры с странами, которые к нам будут как гости и будут принимать участие в данном фестивале. Не менее масштабным станет юбилейный республиканский турнир «Хангалас-Хапсагая». Нынче спортивное мероприятие проведут в 25-й раз в спорткомплексе города Покровска. Есть вероятность, что на этот раз он пройдет со зрителями. Если эпидемиологическая ситуация нам позволит, по согласованию с нашим Роспотребнадзором территориальным в Хангаласском улусе, мы тоже планируем провести этот турнир с 50% заполняемостью зала зрителями. Запланировано строительство стелы возле границы улуса. Ее приурочат ко дню образования западно-кангаласского, сейчас Хангаласского улуса. В Покровске на Фонтанной площади возведут монумент, посвященный деятелям-хангаласам, внесшим неоценимый вклад в образование, становление и развитие Якутской СССР. Будут учреждены 2 новых нагрудных знака. Знак имени Зои Решетниковой будут вручать заслуженным руководителям учреждений и предприятий. Знак имени Алексея Широких – работникам образования за инициативу и новаторство. И это не весь перечень мероприятий в рамках столетия Якутской СССР. Телеканалы «Якутия-24» и НВК «Саха» в течение года будут освещать их. Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус. Выпуск завершен. С завтрашнего дня редакция новостей канала «Якутия-24» возвращается к полноценному вещанию с раннего утра до позднего вечера. Смотрите нас и будьте всегда в курсе. Я, Влад Давыдов, благодарю вас за внимание. Желаю вам здоровья и удачного 2022 года. Берегите себя.